Вкусного всем! Яки удон с курицей терияки. Популярнейший обед в Японии за 20 минут. Лайт версия. Яки удон означает жареная лапша удон. Аналог яки соба – жареная лапша соба. Вы можете использовать или удон, или соба. В любом случае получите вкуснейший обед или ужин на ваше усмотрение, только с другим тоже аппетитным названием. Впрочем, иногда ошибочно якисобой называют любую жареную лапшу. Курица терияки тут дополнение, причем готовится немного не по классике, не отдельно и без маринования. Зато ускорено и по вкусу разница будет, но незначительно. Блюдо появилось в обиходе японских кафе после Второй мировой войны и прочно прижилось за простоту и скорость. Ингредиенты. Куриное филе, грудка или филе ножки, конечно соус терияки, конечно лапша удон и соевый соус. Очень нужен чеснок и имбирь, растительное масло для жарки, лучше восточное, кунжутное или арахисовое, кунжут и зеленый лук для украшения, соусные добавки, обязательно это устричный соус, очень рекомендую, и бульон даши готовый. Его проще приготовить, разведя гранулированные даши. Его можно купить в восточных лавках, онлайн или офлайн, и добавки, которые вы можете менять, сладкий перец, репчатый лук и лук-порей. Сначала поставим варить лапшу, закипятим воду. Пока вода закипает, приготовим продукты. Филе курицы или, если хотите, индейки нарежем полосками со сторонами не более 1 на 1 см. Жарится она будет быстро. Нарежем колечками лук-порей. Перец у меня был замороженный и нарезанный перед заморозкой. Лук тоже нарежем небольшими кусочками. У меня сладкий лук, можете использовать и обычный репчатый. Имбирь и чеснок нарубим мелкими кусочками. Вообще такое сочетание имбирь и чеснок более характерно для китайской кухни. Но видимо якисоба появилась именно благодаря солдатам, вернувшимся из континентального Китая. И нарежем лук зеленый колечками. Вода закипела, положим в нее лапшу. И около трех минут проварим, если на упаковке не указано время. Этого будет достаточно. После варки откинем лапшу в сито и тщательно промоем. Как правило, в соба или удоне очень много мучной пыли. Если не промыть, она склеится в течение 5 минут в один монолит. И начинаем жарку. Снимем рассекатель с комфорки. Я про приготовление воки часто об этом говорю. А сегодня покажу. Поставим вок. У меня чугунный прекрасный вок. Огонь на максимум. При снятом рассекателе будет как надо. Разогреем масло. Распределить можно щеточкой жаропрочной. А можно ложкой. Это несложно даже ею. Масло нагрелось, добавляем чеснок и имбирь. Жарим минуту, пока не появится запах жареного чеснока. Цвет его не сильно изменится при этом. И добавляем мясо. Теперь помешивая будем жарить минут 5. Когда мясо слегка подрумянилось, добавляем овощи. Лук репчатый и порей. Перец. Я добавляю еще острый перец, но это уже на любителя. И продолжаем помешивая жарить еще минут 5. Затем добавляем терияки, устричный соус и соус даши. А также соевый соус. Вообще по классике курицу необходимо было замариновать в соусе терияки, даши и устричном соусе часа на 2, а то и на ночь. А уже затем делать все что мы делаем, не добавляя их после жарки овощей но у нас лайт версия, все делаем быстро, когда хочется есть, а времени нет. Перемешали, жарим пару минут, огонь не снижаем. Последняя фаза, добавляем лапшу. По большому счету жарко это можно считать условно. Мы перемешаем ее с остальными продуктами и дадим прогреться и слегка впитать в соус. А так называемая жарка лапши и риса в восточной кухне, это просто нагрев, они а жарко в нашем понимании. Прогрели выключаем огонь. Подаем сразу посыпав кунжутом, обязательно жареным. Кстати, если у вас был не жареный, можно пожарить перед началом всего процесса жарки, а затем его убрать из бока. Японское блюдо с китайским влиянием без соли. Соль дает соевый соус и бульон доши. Можно подсолить соусом цую рецепт есть на нашем канале. Это восхитительно вкусная лапша. Из восточной кухни а мы ее готовим, пожалуй, чаще всего, чем какую-либо другую. Якисоба или якиодон наипопулярнейшая, как и китайский жареный рис, и среди взрослых, и особенно среди детей. И красиво, и очень вкусно. Приятного аппетита и наслаждайтесь с каждым укусом. А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!